ли по небу иду в драповом сером пальто? Я ли рискую упасть в города тьму с головою, точно в толпу акробат из парусов шапито? Точно ли это меня в 73-м колене люди явили на свет, мама с трудом родила, кори объяв не взяла, в жарко-чудовищном крене и скарлатина сдавив, дух испустить не дала? Может ли быть, что со мной, под руку гибкая, рядом, движешься, как тишина, и, не боясь высоты, мне уступаешь во всем, шепотом или же взглядом, или понурым кивком, невероятная ты? Мне ли открыты цветов дикорастущих пещеры, где укрывается шмель или пирует пчела? И неужели меня, полного меди и серы, не упустил ни на миг ангел мой из-под крыла? Как тяга медленной реки, в своей громаде незаметно, вода к воде стремится тщетно и тащит стрежнем топляки, как сила тонного песка, ползя по мертвенной Сахаре, сгоняет тень рассветной хмари, будь та хоть с бездну велика, как под стрехой тиха огня, гряда, невидимая глазу, становится пожаром сразу, вдруг лопнувшим стеклом звеня, так вера в сердце день за днем растет по скрупулу и грану, безверия латая рану, грядущей радости дождем. Сейчас очень загадочное стихотворение «Уведомление» называется. Теперь мой ход до этой полосы, в песке, траве, асфальте и бетоне не я. Теперь наручные часы куплю себе, наверное, на Озоне. Кроссовки Nike январской чистоты, велосипед с ручными тормозами. И все на свете, что не ты, добыла кровью, потом и слезами. Я все куплю во сне и наяву, чем в юности мучительно увлекся. По правилам с абсурдом парадокса и все, о чем от бедности реву. Не от того, что этого хочу. Бессмысленны мои приобретения, а потому что так себя учу, азам и мастерству пренебрежения. Теперь мой ход, и я почти готов оставить мир предметов и желаний, как лев, содрав питательный покров, гиенам оставляет остов лани. Математик. Математика, математика, моему уму математика, то резиночка, то кристалл она, светлой памяти Марья Павловна. В седине глава, точно в облаке, дырка в бублике, адрес в облике, окончательно бесконечная, мука мучная, рвань заплечная, все в ей циферки, буквы, черточки, то на цыпочке, то на корточке, пальцы холодно замелованы, в классе мальчики нецелованы, вычисления конократские, звуки точные, суки адские, графы, графики, игры, игрки, в душном трафике иксы, игреки, треугольники деревянные, все мы школьники окаянные, математика перевязаны, мать и мачеха впрок наказаны, так и видится, так и плачется, все одно и то ж, не иначится, все зима метель законная, в животе любовь незаконная, не мычит умок и не телится, ох, не сжалится та, что целится, но приварены райским деревом, Марья Павловна, я не верю. Аэроклуб. Вдоволь дышится горный озон, вверх и вдаль расстояние в кубе, начинается зимний сезон в нашем массовом аэроклубе. Парусина от ветра гудит, с ночи верх отворен темно-синий, на морозе алмазно горит фюзеляжей крыл алюминий. И Венера стоит, как всегда, во взрывном ослепительном роде. Не богиня планета звезда, но пробоина в утреннем своде. Она взлетной в слезах раздают поцелуи, цветы и объятия. Я уже не сбиваемый, братья, мне уже ни к чему парашют. На планере прохлады фартовой я и так до земли долечу, будто Нестеров с марки почтовой. Хоть какая петля по плечу.